бороду? Ага. Варка Бурештура. Отлично. Мы приехали в Воронеж. Мы будем снимать клуб Angels Fashion Place. Тук-тук, это клубный стук, ребята, мать вашу. И мы идем к вам. Слава богу, что в клубе... Между прочим, в клубе Fashion Place of Angels. Привет, девчонки! Как называется этот клуб? Давай вместе, давай. Angels. Можно я тебя буду сегодня называть рыбка моя? Нет. Спасибо. Angels Fashion Place. Город Воронеж. Ночной клуб находится в самом центре города, недалеко от администрации и Государственного университета города Воронежа. На все про все, на это пафосное место, администрация нашего ресурса мне выделила 2000 рублей. Интересно, на эти деньги здесь можно выжить? Я их боюсь, так. Да, вот так вот все здесь и происходит, но некоторые могут и не пройти. Как минимум надо быть опрятным, с хорошим настроением приходить в клуб, отказаться от спортивной обуви, от спортивной одежды, естественно, и просто нести людям позитив. Кабиночка стоимостью 20 000 рублей в депозите. Здесь могут уместиться человек 10, очень свободно. Эта кабинка мне нравится больше всех остальных. Смотрим. Follow me. Это самая крайняя кабинка, чтобы вы понимали, самая крайняя кабинка стоимостью 20 000 рублей депозита в основном зале. Ультрафиолет бы сюда. Цены указаны по убыванию. Но с ними 12 000. Мне нужно смотреть вниз меню сразу. Днище, да. То есть, да, они сразу говорят: парень, ты днище. Обалденный звук! Обалденный звук! Мясное блюдо какое-нибудь! Попробуйте телятину по-строгановски, очень вкусно. Тогда мы возьмем мясо по-милански. Это отбивная по-милански, по-моему, да, пацаны? 3-4. Приятного аппетита, Димок. А знаете, в чем фишка? Деньги общаковские, а ем-то только я. We run this shit. Коридоры оборудованы специальными пуфиками. Посидел, отдохнул, можно идти дальше танцевать в клуб. Fashion, please. А? Angel Fashion, please. Что, прости? Angel Fashion, please. Снимаешь, Сань? А я думал, сегодня фан-клуб группы Бутырка здесь собирается. А вы знаете какую-нибудь песню группы Бутырка? Нет, не знаю. Запахло весной, метелем отбой.
А вы знаете какой-нибудь хит группы ВТРК? Нам не о чем с вами разговаривать, спасибо. Караоке-холл. Депозит столика 5000 рублей. Все сделано в темных тонах. Неоновая подсветка. Также здесь играет музыка из основного зала. Тут можно весело отдохнуть, посидеть, попеть песенки. Все подобрано в одной цветовой гамме. Чуть отличается от G-бара. Вместимость этого зала чуть больше, до 55 человек. Есть подиум, на котором ты можешь почувствовать себя настоящей звездой шоу-бизнеса. Только рюмка водки на столе. Здесь продумано все до мелочей. Замечательная Маргарита продаст вам букетик цветов. Ну, я продаю розы, во-первых, только розы, красные, белые, иногда бывает других цветов, по 251. Это не просто хорошее место для отдыха, но это и качественное место для хорошего флирта. Барная стойка основного зала. Привет, как тебя зовут? Здрасте, меня зовут Валера. Валера, напои меня, пожалуйста. Хорошо. Как это называется? Хиросима. Как пьется? Я поджигаю его, вставляете трубку и пьете залпом до конца. Спасибо, Валера. Я сейчас приторможусь. Мы сейчас попробуем фирменный коктейль. Я надеюсь, что он будет немножечко полайтовее. Коктейль 570 рублей и шот Хиросима за 400 рублей. Ну вот теперь мы будем пить нашу родную русскую водочку. Спасибо, Валера. Это тебе вместе с этой замечательной конфеткой. Спасибо. Клубный стук. Ребят, мы берем интервью у солиста группы Баскер. Ребят, давно вы занимаетесь этим? Два года уже. Классно. А много у вас в репертуаре песен? Мы готовим сейчас, я думаю, что в конце этого года, или даже, возможно, в середине, мы подытожим наше творчество, запишем, точнее, издадим наш первый дебютный альбом. Знаете, мы не ставим никаких рамок перед собой музыкальных, да, то есть мы не делаем упора на какие-то определенные, на какое-то определенное звучание. Мы делаем то, что нам нравится, ну и то, что получается, как бы судить вам. Правда, качественный звук, очень интересные тексты. Засчитан. Прогиб засчитан. Тук-тук — это клубный стук. А музыку купишь в iTunes? Хорошо. Тук-тук, клубный стук. Да. Вараду! Ага, Варка буреш, вара! отлично. Последние деньги трачу на водку.
команде? Да. Бутырка или кресты? Крысти. Yes. Вараш Табурай. А? Не слышу. Вараш Тура. Не слышу. Вараш Табура. Я не слышу. Как говорил клуб? А, отлично. А вас когда-нибудь снимали? Ребят, мы вышли из Angel Fashion Place, город Воронеж. Я с грустью прощаюсь с этим местом. Turn it up!